Це база, кліє... база підприємців, база партнерів, які надають знижки. Тому е... є таке прохання для того, щоб більш ефективно і оперативніше дізнаватися, що додавали. У нас є на Фейсбуці група Українці разом. Ми там оперативно викладаємо інформацію тих партнерів, які долучаються щотижня, і ви можете отримувати цю інформацію оперативно. Долучайтесь, ми вас долучимо і спокійно зможете також бути я кажу, в темі. Що стосується е, інших напрямків, є в нас безпосередньо по е, працевлаштуванню, яке вже є е, дійсно по прикладу е, от наших побратимів. Це більш детально Микола Володимирович доведе. Тому зі своєї сторони хочу подякувати е, за увагу. Е, і я хочу слово передати Микола Володимирович, будь ласка, командир батальйону 12-го. Так, Всем добрый день. Три э, месяца назад уволился и, не знаю, почувствовал ну, организацию мы создали два года назад. И ну, не думали, что вот надо будет что-то делать, такое, чтобы то, что сейчас делаем. Э, на сегодняшний день вот по державной службе насчитывается 780 организаций, громадских организаций, которые создали атошники. 780 организаций. Я не призываю то, что там у нас там организация какая-то там лучше всех, там все это. Я призываю, что у нас у нас нет каких-то, по-моему, разных задач, разных целей. По этой социальной карточке, Руслан уже сказал, это та помощь, которую хотим максимально сделать. Ну и то, что то, что мы с вами, все стоящие здесь, какая сила и как мы что должны сделать, вот по процессу то, что Руслан сказал, на сегодняшний день вот я, я уволился в Киеве, у меня через батальон, это киевский батальон был, батальон территориальной обороны, как многие создавались вначале, и... Сейчас Кличко решился на то, что он дал возможность нам показать вот есть такая там одиозное коррупционное там предприятие коммунальное Киев транспорт сервис которое занимается там парковками стоянками, всеми землями там все это сейчас у меня с батальона там наверное человек 40 уже на этом предприятии и мы всему Киеву